Так, значит, вот наступил тот момент, когда забрали уже блок с расточки, растачивали гильзы, потому что под нужный диаметр поршней коленвал, вот он лежит уже помытый, блок вымыли весь, клапана уже тоже попротирали, все потерто, осталась теперь сборка. Вот, будем начинать теперь сборку этого двигателя. Вот он, второй этот двигатель лежит, в котором трещина. И вот будем начинать продолжать проект наш, запуск этого движка, потом трактор. Так. Ну что, приступим. Так, значит, вот, сейчас будем ставить толкатели. Клапана я уже засухарил. Сейчас поставим толкатели. Вот так. Масличком помажем. Так, есть, сюда капнем трошки. Сейчас будем ставить распредвал. Так, теперь сейчас распредвал. Вот раз, распредвал уперся в толкатель. Чтобы дальше обмануть его, толкнуть, надо вот так вот придавить отверткой толкатель. Сейчас. Надо подложить, бо клапан как раз упирается. Ну, как-то так. А теперь, потому что шпилек нема, и клапана как раз упираются в досточку. Вот так вот раз, и придавилась. Ё-моё, соскочила. Мало, надо еще подложивать. Так, нажимаем на толкатель, потому что распредвал упирается как раз в толкатель. Вот так нажали, опа, и заскочил. И вот так пошел. Все, теперь надо вот этот толкатель, четвертый, нажать, чтобы распредвал зашел в свое место. Тут надо и один, и второй, первый, то есть я имею в виду. Вот. Сейчас как-то... О! Зашел. Ну вот и распредвал зашел. Так, теперь его вот так вот ложим. Здесь
Видно, не видно. Вот так сейчас сделаю. Вот, если оно видно. Пластина стоит под шестерней. Вот она, эта пластина. Вот нам теперь надо ее сейчас провернуть так. Вот она, почти попадает по отверстиям. Вот так вот. Так, здесь отверстие совпадает. Вот это совпадает. Вот еще одно совпадает. И сюда надо поставить болты со штопорной шайбой. Болты М8 стоят здесь. Вот. Шайба вот такая изогнутая. Получается, один край изогнутый заходит за отлив, там, за шайбу, за вот эту пластину. А вторая часть шайбы, она загинается, чтобы не открутился болт. Фиксирует. Вот так вот. Так, теперь эту сейчас шайбочку, третью и винтик или фиксик. Провернулась.
Так, сейчас это провернем. Так, теперь ставим коленвал. Так. Есть планы. Все работает, все крутится. Замечательно все. Так. Надо выставить еще метку. Чтобы сейчас коленвал будем ставить. Тут же метки есть, как и в любом двигателе. Теперь кидаем коленвал. Там трудно попасть, и там паз есть. Отверстие на направляющую надо попасть. Вот, все, сел, попал. И метку надо выставить. Так, сейчас покажу, какая тут метка. Так. Вот они, метки эти. Вот метка на коленвалу, а вот метка на распредвале. И если так смотреть, вот так вот они должны находиться. Метка на метку. Так. Так, вот сейчас ставим поршневую. Так, второй у нас поршень. Раз. И зашел. Как родной.
теперь еще один поршень. Замки на этом двигателе стоят, замки вкладышей на распредвал. В принципе, как и на всех любых двигателях, как бы они все идут на распредвал. Ну, на бензиновых, естественно, там все-таки по-другому. Раз, и все, и он там. Так. Этот поставили. Теперь сейчас разворачиваем. Ставим коленвал. Ставим поддон. Ну, сразу ставим коленвал, а потом этот прикручиваем шатуны. Вот. А масляного насоса в этом двигателе нет. Как был один подписчик интересовался, где у него маслонасос. У него, получается, на крышках шатунов, на спотках, стоит вот такой есть отливчик. И вот эти отливы разгоняют масло, создают туман. И этим туманом, получается, разбрызгивание масла, смазываются все детали внутри двигателя. Так что здесь и нету масляного насоса. Это типа по принципу китайского двигателя. Кто разбирал бензиновые, дизельные моторы,
Там тоже есть такой маслонасос, шестерня, и расходятся два таких кулачка, и они разбрызгивают это масло. Вот там тоже на бензиновых, на дизельных там просто спадок, а на бензиновых двигателях там есть отлив. На самой крышке шатуна тоже отлив, и вот этим отливом он черпает масло. Так, продолжаем сборку. Сейчас сюда ложим прокладку и ставим вот эту крышку. И вот крышку сейчас устанавливаем, затягиваем, а потом накидываем тогда маховик, коробку и так далее. По возможности поступлений деталей.
Так, будем ставить сцепление. Вот в ряду. Вот это сейчас надо все поженить. Так, это есть, поставили.
Значит так, сегодняшнее видео о том, как отрегулировать клапана на двигателе PD-23. Значит так, на маховике есть метка 1C. И здесь на кожухе коробки есть метка. Вот получается, я его мазнул корректором, чтобы лучше видно было. У нас сейчас получается поддаст регулировки первый цилиндр, 2 клапана, пускной, выпускной. А чтобы сделать чуть проще, отрегулировать за раз все 4 клапана, нужно провернуть 70-90 градусов за эту рукоятку, либо 143 миллиметра провернуть маховик против часовой стрелки. И если видно, вот я уже отметил 143 миллиметра, вот она есть рысочка здесь, уже белая. И вот нам надо взять, вот так вот провернуть маховик против часовой. Вот. Подогнать к этой метке кожуху. Тогда вот здесь есть ВМТ. Она совпадает как раз белая рысочка. Вот, если что, чтобы там метку, к примеру, не ставить. Вот ВМТ совпадает на вот это отверстие. И тогда у нас получается все 4 клапана будут закрытые. И можно их отрегулировать. Для регулировки клапанов понадобится 2 ключа на 14. Одним держим толкатель, другим отконтрагиваем гайку. И так же само винтик откручиваем, подкручиваем, если надо. Щуп нам нужен 0,25. Вот такой щуп. И получается, вот так вот щуп вставляем и под него подгоняем. Вот так вот и осуществляется регулировка клапанов. И все. И вот на этом и все. Ничего сложного тут нема. Страшного тоже. Вот так.